Доброе утро. На часах 7:20. Я проснулась. Кристина, Саша еще спят. Погодка не солнечная, но ветра нет, так спокойненько. Вот. Получается, утром был небольшой дождь. Когда мы засыпали, тоже был дождь. Открытием для нас стало, он так барабанит по палатке. Шумновато немного, но нормально как бы. Заснули. Вот, ветерка нету абсолютно. Погодка такая суперская. Тепло. 15 градусов где-то плюс-минус. Не холодно. Какие-то звери ходили возле палатки. Предполагаем, что это были лисицы. Красоту. Дай-ка понежнее как-то. Я надеюсь, это тут делает. Чуть потоньше. Тоньше? А зачем уж? Ничего, я потом помою. Мы, прежде чем варить голову на бульон, ложим ее в угли, обугливаем, чтобы привкус такой был. Потом на пленку? Вкусненький. Не, прям на решетку туда положим. Дорезала? Сейчас она немного прикоптится и даст вкусненький бульончик с привкусом дымка. О, запашок какой. Хвостик какой. Ах, с угольками. Ух. Бомба. Бомба. Прикоптилась. Бульон будет то, что надо. Хвостик какой. Всё. Прилетел уголек. Подожди еще. Вот, кстати, лавровый лист я забыла. А ну дай мне вилочку или нож. Ты бери руками что-то. Да не, я хочу отрезать. Положи ее сетку, положи. Что ты ее Отогрей. держишь? Ну, ты убирай.
красота. Ох, какая красота. Снимешь сверху. Да пусть закипит, я потом сниму. А то сейчас пар. Всё, такой закрывай. сильный. Пахнет уже. Запашок. Можно я тут фотку? Я посмотрел большую семью, как фото отправил. Угу. В общем, приступаю к расчленению. Кости отдельно, мясо отдельно. Вот такая вот она красивенькая. Мгм. Мясо рыбное. Я думаю, может, вот эту морковку уже достать с луком целую, Пусть пока которую... булькает. Пора на речку руки мыть. Хорош. Каждый добавит себе. Ну, какая красота. Густоватая даже получилась. Боже, какая вкуснятина. Все, Саш, выключай печку. Готово. Аж бурлит так капец. Снять? Смотри, какая красота. Полную не надо тебе насыпать, да? Отсюда? Да, да. Смотри, снизу сейчас горячая найдем. Мгм. Ой, горячая. Так, это моя тарелочка, да? Бульон дать. И мне столько. Что-то густоватое получилось оно у меня. Подводочку. Суть. Мне вот это. Кристине морковку поймай лук. Это одна картошка сейчас тебе. Рыбки. Саш, давай команду, сколько тебе? Да просто ложку ложи в кастрюлю. И водички. Еще. Еще? Хорош. И картошки. Картошечки?
Все хорошее, это мне на 2 дня. Ого. Смотри, какая красота. Так, хлебушек где-то я положила в пакетик. Есть хлебушек. Не, Кристиночка, не делай, зайка, я сама. Вот это Яна взяла небольшого. Уже третий, первого мы выпустили, ну, с ладошку такой был. Второй оборвал у Саши. И вот третий Саша вытащил. А ну, покажи еще размерчик, Саша. О, гляньте, какой здоровый. Давай, плыви. Давай, пока. Заблудился он. Ищи, где вода. Че, не Помоги ему, переверни его. Шок-контент. Такого я еще не ловила. Удочку. Как он в рот взял? Не знаю. Да. Вот еще один такой здоровый прям попался. Этот не заблудился. Капец. Хорошо, что крюк не оборвал. Все, бери. Такой большой карасик. Смотри, Саша, доиграешься. Да сейчас он встанет, сам выйдет. Угу. С моим крючком, да? Ну, чтоб ты руками взяла, только леску не трогай. Саш, я сейчас его не возьму рукой, я боюсь. Не, ну оторвет сейчас. Не трогай леску, не трогай, бери так. Так, ну подводи к моей руке. Ай, ё-моё. О, смогла, господи. Капец. Кабан. Все, ушла. Будет тебе урок. Да. Ой, хороший какой. Я на сковородку не взяла, тебе везет сегодня. Покажи хвостик какой. Ой, хороший. Сейчас оборвется, аж ты доиграешься. А что он там оборвет? Ну, хороший какой. Вот такой. Хороший. Сковородочный. Давай, отпускай его на волю. Да Хай слушай, плывет. Да ладно, пустой уже. А, подожди, Да, ты. ладно. А, все, да. Давай, отпускай его. Оп, поплыл. Я надеюсь, это не одни и те же рыбы нам попадаются. Я вот он стоит втроем. Ну, я вижу. Это португальская их колбаса, которая невкусная. Но мне невкусная, я ее не люблю. Саша говорит, на шурашку она пойдет. Супер. Ах, какая красота. Мама, скорее на работе. Молодец. Минута 10 секунд. За минуту. Супер. Но другое дело с матрасами надувными. Можно спать. Нам с Кристиночкой место. И папе.